подрядчик ремонта Некрасовского путепровода не виноват в колеях с ямами и не будет переделывать его по гарантии. Вот так в суде два эксперта доказали, что виноват не он, то, что вот прозвучало. И теперь администрация города ищет новых подрядчиков, чтобы этот путепровод злополучный отремонтировать. Но местные все отказались, потому что все прекрасно, видимо, знают эту ситуацию, знают, что никому до них не удавалось это сделать, но какого-то подрядчика из Республики Дагестан найти все-таки удалось. Вот примерно так, наверное, может выглядеть забастовка бизнеса.